Кто стучит, гремит, на пороге стоит? Давайте смотреть, что врывается в вашу жизнь. Ну, мужчина, во-первых, какой-то входит, сразу выпадает. Судьбоносный по судьбе, кармический, для каких-то уроков. Какая-то судьбоносная встреча. Ну, слушайте, это личная жизнь. Если меня мужчины смотрят, то это, возможно, он проигрывается. Но тут открываются какие-то судьбоносные вещи, как соединение рода, семьи. Это может быть... ну, как возвращение удачи, благополучия, изобилия, и также создание нового союза, да, в отношениях. И посмотрите, солнце, вообще какой-то успех, благополучие, полностью процветание, изобилие. Вот такое вот у вас врывается в вашу жизнь. Ну, скорее всего, это, естественно, связано, может быть, с личной жизнью.